История о том, как мама Лили решила почистить мебель. Купила самый мощный пылесос для домашней химчистки. Понравилось, что он очень простой в использовании и будет понятен даже таким декретным чайникам, как я. В комплекте идут 2 щеточки, одна обычная, другая силиконовая. В инструкции написано, что можно даже чистить животных. Но так как нету животных у меня, эксперимент не удался. Зато я решила поэкспериментировать со стульчиком. Взяла детский стул и повторила все действия детей. Намазала кетчуп, шоколадную орею, а также разрисовала фломастером. Вначале я даже начала немного переживать, справится ли он со своей сложной задачей. Но, как видите, пылесос большая умничка, и он идеально очистил все пятна. Вуаля! Дома чистота!